девяти, зачем тебя заводил? Ты пути, пути, пока крутишь бегути, на рамчеву девяти. И тебе пора идти. Мой будильник сводит с ума, ее пойму. И сегодня опоздать просто не... Мама, уходи быстрее. Сегодня опоздать просто не могу. Чтоб комары тебя не кусали. Что ты делаешь? Ну а как ты хотел? Надо, чтобы комары покусали. Мама, побрызгай меня еще. Ну, уже побрызгала. И на ножках.